Брат, дождь! Что за внезапный ливень? Как неожиданно. Бабушка, быстро убирайте все! Дождь! Мне надо домой. Фасоль! Что? Фасоль! Фасоль сохнет во дворе! Бабушка, не уходи, помоги убрать. Я заберу скатерти. Бабушка, бабушка! Возьмите с собой зонт, не промокните. Будьте осторожны. Брат, я же сказала, мы должны поставить навес. Он будет блокировать солнечный свет. Быстрее! Осторожно. Господин Ма, меня осенила идея, вдохновение. Быструю или медленную песню? Согласен, быстрый темп хорошо. Великие умы думают одинаково. Это был решающий момент. Типично для мужчин. Ей тоже плохо. Вот, возьми. Алло, беднянь. Я согласен.
Я хочу быть твоим киберлюбимым и никогда с тобой не расставаться. Не неси мне чушь, кто ты такой? Сестрица Бинянь, приятно познакомиться. Я Ху Ююй. Мы обменялись контактами в Вичат в пабе. Ты сказала, что я отлично пою, и я тебе понравился. Извини, я выпила слишком много. Давай расфрендим друг друга. Привет, как насчет того, чтобы подумать? Вы больше не дружите с этим контактом? Седжи Яу, ты свободна завтра в полдень? Бабушка хочет пригласить тебя на обед. И хочет знать твои любимые блюда. Я ем все. Скажи бабушке не суетиться из-за меня. Она не суетится. Тогда решено. Спокойной ночи. Сюйхундоу. Пошли на утренний рынок в город. Возьмем вишни. Здравствуйте. Здравствуйте. Вишня очень сладкая, попробуйте. Попробуй. Я не хочу есть. Утром я оделся в чистое. Попробуй. Покупай, если тебе нравится. Чё, все еще дремлешь? Покупай. Я хочу 2 Кэтти. 2 Кэтти, пожалуйста. 8 Сколько? юаней. Я хочу на 15 Хорошо. юаней вишни. Тогда я возьму. Приходите еще. Чего ты хочешь? Какие овощи ты ела в Пекине? Я куплю тебе. Почем брокколи? 2 юаня за Кэтти, я еще посмотрю. Неплохая морковь. Куплю немного моркови для Милаша. Сколько? 3 юаня за Кэти. Хорошо. Я упакую. Мне не нужен пакет, положите сюда. Хорошо. Чего ты такая сонная? Как ты просыпаешься на работу? У меня сегодня нет работы. Ты разбудил меня рано утром и потащил на рынок. Ты умрешь, если не сделаешь других несчастными. Можешь спросить у моей бабушки. Она хочет, чтобы ты поела у нас дома, но не знает, что ты любишь. Я же сказала, что ем все. Только свинья ест все. Собираешься мучить меня. Послушай, рисовая лапша со свежим мясом одна из лучших в городе. После 8:30 ты даже тарелку не купишь. А я, рисовая лапша готова. Этого? Так как ты ешь впервые, я приготовлю тебе местный соус. Вот. Палочки. Мисс, ваша рисовая лапша готова? Хорошо. Может, взять еду на вынос? Хочу взять немного для дома и Нана. Нет. Вы, приезжие, любите заказывать еду на вынос. Пообедать в ресторане – это уважение к рисовой лапше, поняла?
Давай поговорим. Я знала, бесплатных завтраков не бывает. Что такое? В общем, ты мне довольно симпатична. Проведя с тобой время, я думаю, что ты очень добрая и милая. Что за Самое ерунда? главное, что моя бабушка любит тебя. Подожди. Позволь закончить. Позволь мне сказать первый. Мы едва знакомы. Я плохо тебя знаю, и ты тоже плохо знаешь меня. Я не останусь здесь надолго. И я не развратница. Я очень серьезно отношусь к романтическим отношениям. Я против киберобманов и отношений на расстоянии. И... да, ты выделяешься и хороший. Я закончила. Можешь продолжать. Конечно, будет лучше, если ты не будешь продолжать. Я отлично умею отвергать. Неужели то, что я говорю, похоже на признание в любви? Суть в том, что ты ведешь себя как собака, заметившая паровую булочку. Естественно, что я поторопилась с Я выводами. не вел себя так. Это просто недоразумение. Серьезно. Можешь мне помочь? Озвучь свои условия. Почему именно я? Я мало чем могу помочь. Смотри. Наши работники — это дяди, тети и бабушки из деревни. Большинство из них необразованные, они не очень осведомлены в плане услуг. Я заставил их поучиться, но это были основы. Мы должны быть адаптированнее. Я не дам тебе быть официанткой, это будет траты таланта. Я хочу, чтобы ты наблюдала. Просто определяй и решай проблемы, мне нужны твои ценные советы. Можешь провести опрос Я клиентов. проводил, клиенты требовали лучшего обслуживания. Делай, как они говорят. Знаешь, ты гналась за этим обедом и ужином, и выглядела такой изможденной. Однако ты даже смогла улыбнуться без тени гнева. Почему? В сфере услуг установление хороших отношений – решающее значение для развития бизнеса. Точно. Это осведомленность услуг. У тебя 10-летний опыт работы в этой сфере, ты излучаешь одно. Опыт. Но я ничего не смыслю в обучении. Тебе и не нужно, просто определи проблемы. Я оплачу еду. У нас здесь много вкусной еды и интересных мест. Например, туристы не знают о магазине рисовой лапши. Гарантирую, ты порадуешь свой желудок в последующие дни. Что думаешь? Как волонтер, как я смогу радоваться? Работа никогда не может быть радостной. Не пытайся обмануть меня. Я ухожу. Все и Хундоу. Подумай. Скажи свои условия, и я постараюсь выполнить. Подумай. Это не займет у тебя много времени. Скажи свои условия, я постараюсь выполнить. Ты колеблешься? А Яо был очень непослушным мальчишкой. Каждый раз, когда я его порола, он убегал. Я гонялась за ним по деревне с кочергой в руке, но не могла его поймать. Его пароли? Конечно. Возмутитель спокойствия. Его лучшими друзьями были Ян Гуанзюнь и Се Цян. Эта троица были настоящей бандой, они крали яйца и сожгли бобовые стебли других домов. Даже дрались со своими одноклассниками. Люди постоянно стучали в нашу дверь. У нас на малой родине есть старая поговорка. Дети 7-8 лет – проклятие мира. Это правда. Сейчас он намного лучше. Он хороший внук. Он даже стал начальником, но
Это непросто. За все эти годы он не заработал ни копейки. Вложил все заработанное. Даже одалживал деньги, чтобы инвестировать в строительство инфраструктуры. Я не понимаю. Мы небогатая семья. Его папа и тетя продают цветы в Куньмине, чтобы свести концы с концами. Все, что старая ведьма, как я, может сделать, это не беспокоить его. Ему было трудно прокладывать себе дорогу. Наблюдая за тем, как он живет сейчас, я мучаюсь от беспокойства. Я даже не могу заснуть каждую ночь. Бабушка, не волнуйтесь. В бизнес нужны вложения. А Яо такой молодец и способный. Все будет в порядке. Я беспокоюсь, потому что не могу ему помочь. Он вложил столько усилий в свое дело. Многие из его сотрудников видели, как он растет. Он не может упрекнуть их, даже если они совершают ошибки. Не волнуйтесь. В общем, это моя вина. В моем возрасте нужно, чтобы другие заботились обо мне, но я не хочу ехать в Куньмин одна. Если бы я могла позаботиться о себе, а Яо, возможно, работал бы в Пекине. Это все моя вина. Бабушка, все в порядке? Я старая, бесполезная обуза. Не думайте так. Закончили чистить чеснок? О чем вы говорите, держась за руки? Ты... Ни о чем. Закончил готовить? Бабушка, ты пригласила ее на обед, но покупал продукты утром я. Хватит придираться. О, спасибо. Председатель Се дома? Да. Бабушка, Сяо Хуан пришла. У вас гости? Это Сюй Хондоу, арендатор нашего двора. Это Хуан Синсинь, помощница старосты деревни, выпускница колледжа. Приятно познакомиться. Добро пожаловать. Зови меня Сяо Хуан или Синсинь. Синсинь? Хорошо. Разве я не послал Сяся помочь тебе раздавать? Мы раздавали их вчера, но некоторых жителей не было дома, поэтому я раздавала их снова с Сяся сегодня. Он пошел домой отдыхать. Ты пришла вовремя, поешь с нами. Спасибо, не надо, я поела. Я пришла поговорить с вами о делах. Сначала позаботьтесь о гости. Она не гость. Бабушка, сделай Сяо Хуан чашку чая. Нет, не надо, я сама возьму. Бабушка, я буду чувствовать себя Хондоу, как дома. помоги мне вынести посуду. Оперный театр в деревне пришел в упадок. Здание с более чем вековой историей лучше утилизировать после защитной реставрации, чем оставить разваливаться. Как его использовать? Нам создать оперную труппу? Уникальные фольклорные выступления, вот ответ. Слышала, жители деревни пели и исполняли оперы во время праздников. Это было давным-давно. Я помню, как тетя Фэн и дядя Чан ставили оперу «Фонарь», когда были помоложе. Однако, если оперный театр можно использовать снова, он должен быть туристической достопримечательностью. Да, вот к чему я стремлюсь. Что думаете? Стоит попробовать. Ваша поддержка придает мне уверенности. Я все обдумаю и подготовлю план для селькома. Хорошо, обсуди это на деревенском собрании. Если будут проблемы с бюджетом, я что-нибудь придумаю. Я именно так и думала. Сяо Хуан, поешь с нами. Я в порядке, бабушка, я наелась. Ты худеешь. Правда? Когда я общалась по видеосвязи с отцом, он сказал то же самое. Как давно ты закончила учебу и приехала сюда? Я здесь 2-й год. Когда я только приехала сюда, я ничего не знала. Тогда председатель Се уже собирался основать свой бизнес, он очень помог мне. Это неправда. Ты много сделала для наших деревенских проектов. Это моя работа. Сейчас наше партнерство безупречно. Как долго ты планируешь оставаться здесь? Я не уеду. Разве после распределения через 2-3 года нельзя уехать? Да, можно. Но это место имеет большой потенциал. Это только начало. Твои родители одобряют? Мой папа – педагог в Гуйчжоу, потому что моя мама староста в деревне.
Все трое члены партии и товарищи. Мы все упорно боремся за свои убеждения. Мы не должны позволять другим диктовать, что нам делать. Я дала обещание председателю Се. Мы объединим усилия, чтобы превратить деревню Юньмяо в деревню искусства и культуры. Это наше общее стремление. Стремление? Ага, стремление. Ты открыл бизнес не ради прибыли? Цели совпадают. Если развитие пойдет гладко, у жителей деревни будет работа. Достатком нужно делиться. Мы можем зарабатывать деньги в обществе и отдавать их обществу. Благотворный цикл. Кундо, а твое стремление? Я стремлюсь к мирной и счастливой жизни. Это больше похоже на мечту. В чем разница между мечтой и стремлением? Они очень разные. Ты рвешься к своим стремлениям, но питаешь надежду на свои мечты. Первое требует действий, второе только случайностей. Это разные миры. А твое стремление? Мое стремление стать человеком, достойным жизни. Ты уже выполнила его. Существование каждого ценно. Так могут предположить только уверенные в себе люди. Что касается меня, единственное, что я знаю, это писательство. Я ничего другого не хочу. В Китае сотни тысяч веб-писателей. Большинство их работ подобны камню, брошенному в океан. Они даже не могут произвести рябь. Их даже ругают за то, что они засоряют интернет мусором. Поэтому я часто думаю, что такой непопулярный писатель, как я, просто один человек в толпе. Правда ли я талантлива? Есть ли смысл в моем существовании? Не думай так. В твоем таланте сомнений нет. Я сказала все это не ради утешения или одобрения. Я просто выражаю свой процесс размышления. И каков результат размышления? Он впечатляет. Я не пришла ни к какому выводу. Пока я сомневалась в себе, я продолжала двигаться вперед. А ты? Каково твое стремление? У тебя его нет? А мечта? Разбогатеть? Разбогатеть? Обычная мечта у многих. А что после? Уволюсь. Уволишься? Что собираешься делать? Я должна что-то сделать? Послушай, твои родители вышли на пенсию? Моя мама домохозяйка. У отца раньше был продуктовый магазин. 2 года назад улицу, на которой стоял магазин, снесли. Сестра не дала ему продолжить. Думаю, он на пенсии. Что они делают каждый день? Папа занимается тайчи и каллиграфией каждый день. В прошлом году он отремонтировал дом. Он ловит рыбу на водохранилище 2 раза в неделю. Мама каждое утро ходит на рынок и пробует рецепты и сажает овощи с моей тетей в деревне. Несколько дней назад она сказала мне, что ее выбрали в качестве представителя по сортировке мусора в сообществе. Они занимают себя. Это точно. Пенсия — это не мечта, это фантазия. Многие молодые люди мечтают о праздной жизни после выхода на пенсию. Это не что иное, как фантазия. Люди не могут бездействовать. Если ты голодна, ты хочешь быть сытой. Когда ты сыта, ты хочешь насладиться хорошей едой. Когда у тебя будет хорошая жизнь, появятся умственные потребности. Захочется статуса, уважения в обществе. Достигнешь самореализации, помогая другим. Иерархия потребностей Маслоу. В этом случае потребности моих родителей специфичны. Мама хочет растить моего ребенка, а папа поступить в колледж для пожилых людей, чтобы стать лучше и помогать воспитывать моего ребенка. Они оба просто хотят присматривать за малышом. Знаешь, это идеальная жизнь для многих пожилых людей. Они хотят заботиться о своих внуках. Я лучше сначала найду парня. Однако, моя нынешняя жизнь — это именно то, чего я хочу. Я путешествовала через горы и моря, чтобы добраться сюда. Кундо, какой жизни ты хочешь? У меня даже не было жизни. Я здесь, чтобы выяснить,
Какой жизни я действительно хочу? Я беспокоюсь, потому что не могу ему помочь. Он вложил столько усилий в свое дело. Многие из его сотрудников видели, как он растет. Он не может упрекнуть их, даже если они совершают ошибки. Я дала обещание председателю Се. Мы объединим усилия, чтобы превратить деревню Юньмяо в деревню искусства и культуры. Это наше общее Цели стремление. совпадают. Если развитие пойдет гладко, у жителей деревни будет работа. Достатком нужно делиться. Мы можем зарабатывать деньги в обществе и отдавать их обществу. Благотворный цикл. Мое стремление – стать человеком, достойным жизни. Быть занятой чем-то лучше, чем сидеть в заперти дома. 等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候。 Бабушка, как температура? Мне прибавить? Немного. Хорошо. 云朵的倒影，月色的缺影，漫天的繁星。 迷失的脚步也慢慢被抚平。 Я сделаю все, что в моих силах. Не жди многого. 划破长夜的流星，风吹起的时候。 Кто? Волонтер. Бабушка, ты великолепна. Для тебя все, что угодно. Ты хорошо меня научил, я должна сказать. Я так переживаю, я не могу спать каждую ночь. Это правда. Ты не лгала. Но я не заставлял тебя говорить, что ты старая и бесполезная. Ты била себя в грудь, это твоя собственная импровизация. Ты мне не указ. Я могу делать, что хочу. Ладно, наслаждайся ванночкой для ног. Я позвоню Сяочунь. Иди. 你无语，去有风的地方遇见你。 Ты долго ждал? Только пришел. А ты сегодня красивая. Ты сказал одеться официально? Да, замечательно. Буду откровенна, не возлагай на меня больших надежд. Я не знаю, смогу ли я чем-нибудь помочь. Я смогу заплатить тебе. Так не пойдет. Тогда я буду работником, ты будешь моим боссом. Я приехала сюда не работать. Волонтерство — это хорошо. Все, что мне нужно, бесплатное питание. Вчера вечером я подготовила несколько предложений и планов по улучшению. Интересно? Поговорим во время прогулки. Во-первых, не делай зла. Во-вторых, настойчивость – ключевой фактор. Придерживайся 3 правил этикета. Держись подальше от дьявольских типов. Отныне Сюй Хундоу официально присоединится к нашему кафе в качестве добровольного консультанта и менеджера. Нет, временно. Она временно присоединится к нашему кафе. Поприветствуем. Добро пожаловать, Сюй Хундоу. Теперь ты временный сотрудник кафе. Добро пожаловать, Сюй Хундоу. Теперь ты временный сотрудник кафе. Спасибо. Все это время я часто бывала в кафе в качестве клиента. Я заметила проблемы с сервисом, рабочим процессом, управлением персоналом и распределением работы. Однако это небольшие проблемы. Самым большим преимуществом нашего кафе является приятная обстановка и его вкусное меню. Мои предложения — лишь вишенка на торте.
Я сделаю конкретные предложения всем и буду сотрудничать со всеми, чтобы повысить качество обслуживания нашего кафе в короткие сроки. Спасибо. Хорошо сказано. Кафе работает с 10 до 8:30. Персонал должен приходить к 9:30 для проверки и подготовки перед открытием кафе. Однако я заметила, что персонал приходит только в 10. Бабушки приходят еще позже. Это правда. Но Нана готовится перед уходом с работы. Бабушки уходят после того, как в кафе прибрано, поэтому это приемлемо. На самом деле бабушки часто опаздывают на работу и рано уходят. Много раз Нана закрывала кафе одна. Я тоже говорила им, но они слишком стары, чтобы запомнить. Нана сказала, что тот, кто свободен, может выполнить работу. Мы не семейный бизнес, куда приходят и уходят по желанию. Раз всегда будет кто-то рядом, мы должны быть строги в этом. Хорошо. Может быть, много народу, но я могу справиться, я не против помочь. Клиенты приходят сюда, чтобы расслабиться. Немного подождать нормально, они не торопятся допить кофе и уйти. Всякий раз, когда я была в кафе, почему ты всегда сначала обслуживаешь других, когда там многолюдно? Я пришла первой. Я тоже клиент, не так ли? Потому что... В чем причина? Это потому, что не хочешь, чтобы другие клиенты ждали? Бабушка Цаюнь, вы протираете столы, стулья и полки одной и той же тряпкой. Это антисанитария. Тряпка стирается начисто. Я дома делаю так же. Протирание разных участков отдельными тряпками гигиеничнее. Клиенты подумают, что мы следим за гигиеной, если увидят и успокоятся, хорошо? Купи тряпки разных цветов. Я сказал Сяо Цинь, она их принесет. Красавица, не могла бы ты повторить? Что повторить? Как мне проводить уборку? Бабушка Цаюнь немного забывчива. Хорошо. У меня ноги болят после долгого стояния, а Яо уже знает. Когда я была моложе, мои ноги мерзли в холодном рисовом поле, когда я пересаживала рассаду. Теперь я старею, это неизбежная проблема. Я должна сесть после того, как постояла немного. Убедитесь, что вы заботитесь о себе. Ты дружишь с Аяо? Дружу? Она говорит о свиданиях. Нет, да, свидание. Бабушка Сюин, я не его девушка, у нас совещание. У Аяо должна быть своя семья. Все, что он делает, бродит по деревне, не планируя детей. Смешной. У Гуандзюня уже есть сын и дочь. Дзябао уже учится в средней школе. У Ян Гуандзюня дочь в средней школе? И его старшую дочь зовут Дзябао, она ходит в школу в центре города. Подождите, вернемся к делу. О чем еще говорить? Посмотрите на свой возраст. Скорее поженитесь и родите ребенка. Иначе Гуандзюнь станет дедушкой еще до того, как ваш ребенок пойдет в начальную школу. Трудно управлять персоналом. Теперь немного сложновато. Правила на стойке регистрации твоего отеля здесь неуместны. В основном потому, что мы все родственники и знакомые в одной деревне. Личные и деловые вопросы переплетаются. Мы не можем работать без правил, но слишком строгое соблюдение правил тоже не сработает. Думаю, мне лучше быть официанткой. Не нужно этого делать. Мне приходится работать с ними. Мы должны выполнять повседневные задачи вместе. Они слишком уставшие. Их нужно учить шаг за шагом и исправлять постепенно. Сделать это привычкой. Это уникальная ситуация. Мы должны относиться к этому иначе, верно? Всю дорогу сюда кто-то угрюмо молчал. Я думал, она испугалась.
Нет, я еще больше вовлечена. Так любишь вызовы? Я не буду искать вызовы, но я никогда не отступаю перед ними. Круто! О чем ты думала в этой тишине? Мне было интересно, не попала ли я в ловушку, расставленную тобой и твоей бабушкой. Бабушкой и мной? Бабушка не похожа на брюзгу, но вчера она мне много жаловалась. Ты ее спровоцировал? Ни за что. Ты просил моего совета, но знал обо всех проблемах. Ты просто хочешь, чтобы чужак, как я, поиграл в плохого копа, да? Это определенно неправда. Я заручился твоей помощью, чтобы стать хорошим копом. Ты крупный менеджер отеля из Пекина. Одевшись официально, ты имеешь власть над этими тетушками. Они доверяют тебе. Приезжие монахи читают проповеди лучше. Это универсальная истина. Разве ты не получил образование в другом месте? Я местный, стоило мне вернуться сюда. Еда, кажется, задерживается, я потороплю их. Дядя Сяндун, почему ты еще не подал еду?旅途一步星辰，一步彩虹，错过相拥，时间几处有微风，几处藏着心动，甜水的梦，在若这渔火阳光的街，渐行渐远的时光才告别。Sometimes I need a beautiful smile. Девушка, я уберу ваши тарелки. Простите, присядьте. Оставьте это мне. Девушка, это не пролилось на вас? Нет, в чашке осталось немного. Я принесу вам еще. Хотите тот же напиток или другой? Я хочу встречу. Встречу. Хорошо. Одна встреча. Хорошо. Хундоу. Почему ты даешь ей еще? Бабушка, вы опрокинули напиток. Осталось немного. Она бы даже пить не стала. Даже если осталось совсем немного, она не закончила. Мы должны отвечать за свои ошибки. Но... Бабушка, можете сфотографироваться с клиентами? Фото? Я плохо выгляжу на фото. Вы выглядите великолепно. Вы и ваша одежда прекрасны. Дайте мне тарелки. Хорошо, смотрите сюда. 3, 2, сыр. I need a beautiful smile. Although the seasons go by, 如少年时若爱 Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray. 或许也能事与愿随。Sometimes I need a beautiful smile. Although the seasons go by, 如少年时若Извините, вот ваш американо. Это свежеиспеченное печенье, попробуйте. Спасибо. Пожалуйста. Почти пора. Пойду готовить тушеную курицу. Нужно не менее 3 часов. Точно. Я дам тебе, когда приготовлю. Хорошо. Бабушки, вы... До конца работы еще полчаса. Если вы заняты, попросите у Сяо Чунь отгул. Если ее нет, дайте мне знать. Вы не можете просто уйти? Мы сейчас попросим отгул. Почему уходите рано? Придет мастер по ремонту телевизоров. Чучу хочет тушеного цыпленка. У вас есть дети дома? Да. Она работает на складе Аяо. До свидания.
Сюйхундоу. Сюйхундоу. Пошли со мной. Зачем? Я познакомлю тебя с другом. Другом? Хочешь, чтобы я Очень пошла? важный друг. Пойдем. Ну уже пошли. Куда мы идем? В конюшню. Да, мои. Хотите немного? Кто это? Не проси меня развлекать клиентов. Нет, я их тоже раньше не видел. Подожди, я лучше знаком с их мамой. Их мама великолепна. У нее большие глаза и длинные ресницы. Поймешь, когда увидишь их. Пошли. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳之下远山 Как дела? 风景。 Скоро. Все идет хорошо? Неплохо. Отлично, выпейте чаю. Пейте, спасибо. Иди сюда. В чем дело? 眼睛， Пойдем. 世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起悄然。 Я думал, мы не успеем. Это тот друг, о котором ты говорил? Это красивая мама нашего нового друга. У нее большие глаза и длинные ресницы. Я не лгал тебе. Ты видела, как лошадь приносит жеребенка? 等有风的时候，把帆扬起。 Когда она родит? Как только ляжет, жеребенок скоро появится. Она не в опасности? Ветеринары рядом, не волнуйся. 漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。 Рождается. Пошли. Скорее. У тебя очень важное задание. Запиши время рождения жеребенка. Можно снять на видео? Хочу показать племяннице. Конечно, можно. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳之下远山的风景。无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛。世界像一座安静的岛屿。 鱼肚白升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起涟漪。等一缕阳光透过这湖面照进我心里。等有风的时候，把帆扬起。 云朵的倒影，月色的缺影，漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云。 鱼肚白升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起